Хруст в коленях никогда не возникает сам по себе. Коленный сустав настолько совершенен, что при выполнении своих функций не должен издавать никаких звуков. Медики говорят, что если ваши колени хрустят как снег в морозную погоду, необходимо срочно найти причину и предотвратить развитие болезни. Проблема хруста в суставах – безобидное, казалось бы, явление, но со временем оно может перерастать в весьма серьезные заболевания, например, артроз или артрит. Хруст по своей сути – предвестник разрушения сустава. Причины могут быть самыми разными. Артроз, скажем так, дегенеративно-дистрофические заболевания, либо там группа асептических некрозов – это отдельная группа болезней. Ко всему прочему, есть еще так называемые острые состояния, те, которые чаще всего возникают у спортивных людей, либо людей, ведущих высокоактивный образ жизни. Если хруст не сопровождается болевыми ощущениями, припухлостью сустава, скованностью или ограничением движения в нем, то явного повода для переживаний нет. В каждом суставе имеется определенное количество кислорода, который, скажем так, находится в синовиальной жидкости, та, которая смазывает суставные поверхности. И при определенных движениях, скажем так, этот газ, он как бы создает звуковой эффект щелчков. Это одна сторона вопроса теории. Но это, как правило, такой легкий и безболезненный, скажем так, хруст. Скрип суставов может возникать из-за перескакивания сухожилий. Бывает, что мениски создают звуковой эффект, когда не успевают выскальзывать при определенном движении. Характерные щелчки нередко связаны с нестабильностью коленной чашечки. Они на первых порах, как правило, безболезненны. Тем не менее, медики напоминают, если у вас возникают какие-то непонятные ощущения в области крупных суставов, такие как боль, хруст, тугоподвижность, ограничение движения, это звоночки, которые говорят, что необходимо обратиться к специалисту. Если при исследовании выявляется состояние, скажем так, которое мы уже начинали с того, что про деформирующий артроз говорили, то форма лечения очень сильно зависит от стадии. При первой, второй стадии мы, как правило, рекомендуем консервативную терапию, которая включает в себя соблюдение определенного двигательного режима, занятия лечебной гимнастикой специальной, массаж, физиопроцедуры, ввод грязи, лечение и прием специальных лекарственных препаратов. При правильном лечении проблемы корректируются, однако если процесс зашел дальше 3-4 стадии, то врачи прибегают к хирургическим методам. Мы можем, допустим, коленный сустав или локтевой, плечевой выполнить артроскопическую операцию без разрезов и, попросту говоря, отшлифовать сустав и создать условия для того, чтобы суставной хрящ регенерировал. Если же процесс зашел еще дальше и целесообразности в проведении таких паллиативных операций нет, то, как правило, выполняем радикальные операции по замене суставов, как чаще всего у нас в нашей клинике выполняется замена тазобедренного либо коленного сустава. В настоящее время мы выполняем еще идем разработки, внедрению в практику нашего эндопротезирования плечевого сустава. Но это уже такие более радикальные, серьезные операции. Конечно же, лучшая операция для хирурга не выполненная. Профилактика заболеваний всегда лучше, чем лечение. И первое, что нужно делать, чтобы недуги отступили, это вести подвижный образ жизни. Еще Гиппократ в свое время сказал: хочешь быть здоровым, бегай. То есть, бегать это так условно, но движение должно быть, потому что движение для сустава это вообще жизнь, потому что у нас сам сустав так устроен, если в нем есть движение, значит он живет, значит в нем постоянно идут нормальные обменные процессы, нормальное питание суставного хряща, связочного аппарата, поэтому по возможности двигайтесь, начинайте свой день с зарядки, делайте в течение дня легкую зарядку, занимайтесь физкультурой. Для того, чтобы помочь своим коленям избавиться от хруста, необходимо снизить массу тела, если есть избыточный вес. Ведь он давит на кости, суставы и связки, нарушая их конфигурацию и вызывая боль. Кроме того, лишний вес запускает так называемый метаболический синдром, который уже потом будет связан с гипертонией, с возникновением сахарного диабета, нарушением обменных процессов. Все это уже вторично приводит к разрушению сустава. Биологический запас прочности сустава
там, крупного, коленного, тазобедренного, это порядка 70-80 килограммов. То есть, если в пациенте больше вес, вот, это все приводит к тому, что сустав изнашивается быстрее. Профилактика заболеваний суставов включает правильное питание. В организм должны своевременно и в достаточном количестве поступать продукты, содержащие кальций, белки, коллаген. Я бы хотел рекомендовать нашим пациентам, если у них нет противопоказаний, посещение бани, скажем так, бассейнов, отпуск брать минимум на 24 дня, если есть возможность, то как бы проводить его в хорошем месте, чтобы было море, климатотерапия, так называемое лечение силами природы, скажем так, потому что это все тоже влияет в конечном области на наш организм, потому что ни в коем случае нельзя лечить один какой-то сегмент, там, коленный сустав, либо тазобедренный, локтевой, плечевой, отдельно от всего организма. Все у нас в организме взаимосвязано, это достаточно гибкая система, поэтому надо обращать внимание на весь организм. По поводу некоторых препаратов, которые применяются в лечении заболеваний суставов, в медицинском сообществе сейчас небольшой раскол. Нет единого мнения, приносят ли пользу так называемые хондропротекторы. В народе мы их знаем как добавки коллагена. Некоторые врачи очень верят в то, что вот эти препараты помогают. Определенная группа говорит о том, что это в принципе помогает настолько, насколько ты в это веришь сам. Последнее исследование американской группы хирургов говорит о том, что применение внутрисуставных введение хондропротекторов при крайних степенях, там 3-4 степени артроза, как правило, неэффективно. То есть, попросту говоря, деньги на ветер. То есть, если лечить, то каждое патологическое состояние надо лечить в тот момент, когда оно это. То есть, да, если это артроз 1-2 степени, это помогает. Если вопрос уже идет о хирургическом лечении, то в принципе применение данных препаратов, оно, как правило, не помогает, и оно неэффективно. Что касается препаратов кальция, то здесь врачи единодушны. Они важны для лечения заболеваний суставов и даже жизненно необходимы, если нет каких-то урологических противопоказаний со стороны обменных процессов. Такие препараты принимать надо обязательно и женщинам, и мужчинам. Женщинам где-то уже там в районе 40-45 лет, мужчинам в принципе в районе 50 лет и позже. Эти препараты необходимы просто даже с целью профилактики остеопороза инволютивного, то есть возрастного. Все остальные препараты имеют специфическое назначение. Их применение и дозировку необходимо обсуждать с лечащим врачом. Так что, если вас беспокоит хруст суставов, посетите доктора. Никакого самолечения, иначе запустите заболевание.